Достаточно сложно вести программу, посвященную Дню Конституции в стране, в которой правовой дефолт. Тем не менее, делать это надо. Тема, конечно, может быть не очень такая попсовая, поэтому будем задавать нетривиальные вопросы. Здравствуйте всем, кто нас смотрит. Это БСДП Ньюс, в студии Александр Бураков. И у меня сегодня журналистская удача. Два суперинтересных собеседника. Это просто культовые личности белорусской истории. Я загляну, чтобы не ошибиться. Заслуженный юрист Беларуси Мячеслав Иванович Гриб. Добрый день. Да, добрый день. Это человек, который подписал в 1994 году, 15 марта, белорусскую конституцию. Также он генерал и на тот момент был председателем Верховного Совета. Надеюсь, я ничего не напутал. Все так. Да. И с нами Михаил Иванович Пастухов, который Конституцию писал, а позже был еще и судьей Конституционного суда, как у меня помечено, с 1994 по 1997 годы, доктор юридических наук, профессор. И заслуженный юрист Республики Беларусь. И это решение принимал Президиум Верховного Совета под руководством Мячеслава Ивановича Гриба. Так что Мячеслав Иванович меня еще и сделал заслуженным юристом Республики Беларусь. А правда, что все, кто работал над правда, что вот все, кто работал над Конституцией, все получили это звание, либо нет? Я получил звание это за то, что участвовал в разработке концепции судебно-правовой реформы. И получил я это еще до принятия, сразу после принятия Конституции, но не за участие в Конституции. Вы знаете, мы поговорим еще о значении Конституции, но первый у меня будет вопрос, а что было до вас? Вот смотрите, 94 год, получается, БССР разваливается Советский Союз в 91 где-то году. Вы можете вспомнить, что было в БССР с Конституцией? И что было с Конституцией вот в этот период с 91 по 94 годы? Мячеслав Иванович, давайте с вас начнем. Может быть, кто-то не знает, Мячеслав Иванович, кроме всего прочего, споймал еще и маньяка. Вот это тоже достойно отдельной передачи. Да. Ну, тогда считалось, наверное, так оно и было, что Республика Беларусь, Советская Социалистическая Республика, она жила по Конституции БССР. Такая конституция была. Конституция определяла права, обязанности Республики Беларусь, что разрешало сделать, что не разрешало сделать гражданам Республики Беларусь. Ну, часть прав она разрешала, а часть прав граждан Республики Беларусь была замкнута на Конституцию СССР. То есть были права такие, которые разрешала только Конституция Советского Союза. Ну, жили по этой Конституции. Сказать, что эта Конституция была какая-то реактивная, абсолютно демократическая, я бы это не сказал. Она довольно была демократичная. И были неплохо обозначены права, значит, советских граждан. Но как во времена Советского Союза, говорилось одно, писалось одно, а на практике все осуществлялось по-другому. То есть права были декларированы, они были объявлены, но общество жило по приказам, по указаниям партийных органов, советских органов того времени. Это было, конечно, сложно. А кому реально принадлежала власть в СССР? Ну, тут никаких секретов нет. Вся власть в СССР и вся власть в БССР принадлежала Коммунистической партии Советского Союза, Коммунистической партии Белоруссии. И это не просто такие голословные заявления. Это положение было закреплено в Конституции СССР и в Конституции БССР. Это такая, как говорят, очень знаменитая статья за номером 6. Вот что организующая направляющая роль в обществе принадлежит КПСС. Так было записано. Все подчинялись КПСС, все. И советская власть, и советы, и предприятия, организации, все замыкалось на КПСС. Михаил Иванович, вам тогда вопрос. Вы в те времена имели отношение к разным службам, которые входили в состав КГБ. Скажите, пожалуйста, а реально работала вот советская конституция, либо нет?
Абсолютно точно, Олесь. Я хочу сказать, что мы не замечали, есть эта Конституция или нет эта Конституция. Я так думаю, что в Беларуси даже и не знали многие, что у нас есть своя Конституция. Ну, формально она действовала, конечно, мало кто в нее заглядывал. Ну и к тому же в 90-м году Советский Союз уже дал глубокую трещину. Вот. Была принята декларация 27 июля 90-го года о независимости Белорусской ССР следом за Россией. Вот. Потом в августе 91-го года был ГКЧП, который прошел и по всем республикам. Вот. Неочередная сессия Верховного Совета 12-го созыва собралась по итогам вот этих августовских событий, и декларации о суверенитете придали статус конституционного закона. Вот эти 12 статей декларации о суверенитете, они как бы стали временной конституцией Беларуси. И об этом уже знали граждане, и началась активная работа по подготовке новой конституции. А старой конституции 1978 года, по большому счету, и не вспоминали, и забыли сразу же, как только случились вот эти революционные события. Все устремились, что нам надо новая конституция. Смотрите, у меня логичный вопрос следующий к вам обоим. Нынешние наши проблемы с Конституцией не вытекают ли из вот, жизни в Советском Союзе? То есть тогда было, ну, по сути, наплевать на Конституцию, потому что они не знали, и, может быть, и сейчас такое отношение? Ну, я хотел бы сказать, что у нас, ну, на мое такое субъективное мнение, у нас остается, ну, какой-то прообраз Советского Союза в каком-то замороженном, законсервированном виде, может даже в худшем варианте, чем было при Советском Союзе. Сегодня руководители страны заявляют публично, что если законы вас не устраивают, то на них можно и не обращать внимания. Иногда не до законов. Иногда не до законов и так далее. И, извините, ну а жизнь подтверждается еще и тем, что есть законы, есть Конституция, есть то, другое, третье. Идут указы, идут декреты и так далее. Соответствуют они Конституции, не соответствуют, приводят в соответствие одно с другим, непонятно. Указ сегодня президента практически становится выше закона. Выше закона, а иногда даже отменяет положение Конституции. Хотя и на эти указы тоже так же многие смотрят, как на все остальные законы. У нас это чуть ли не на генетическом уровне выработалось, что Конституция хорошая, это хорошо, пусть она живет, это все нормально, это все для, так сказать, внешнего обозрения очень прекрасно. А мы будем жить по указам, по приказаниям, я начальник, ты дурак, ты начальник, я дурак и так далее и тому подобное. Так оно идет. Поэтому говорить сегодня о законах трудно сказать. Кстати, вот я прошу прощения, один момент из истории. Когда рассматривали проект Конституции на сессии Верховного Совета 13-го созыва в 1996 году, то там присутствовал президент и так далее, и присутствовал председатель Конституционного суда Тихиня Валерий Гурьевич. Да, и обсуждали этот проект, который представила администрация президента. И выступил Валерий Гурьевич и спросил: я до сих пор не знаю, кто является автором этого проекта. Скажите, пожалуйста. В зале молчат. Он несколько раз обратился, потом Александр Григорьевич сказал, что он является автором этой Конституции. Это не мои слова, это стенограмма. Извините, у меня есть эта стенограмма, так записано. Тогда Тихиня сказал: я не знаю, что и к чему. Но если Верховный Совет примет вот эти изменения и дополнения в Конституцию, которые предложены этим проектом, у нас наступит правовой Чернобыль. Вот дословно его слова записаны в стенограмме. Сегодня не надо никуда ходить, чтобы сказать, что у нас, да,
у нас действительно правовой Чернобыль. Ну, либо правовой дефолт, да, сейчас более модное слово. Может, дефолт, да. Михаил Иванович, такие дела. а вот как вы ответите? Вот то, что Мячеслав Иванович говорит, это вот все-таки советское наследие? Вот люди настолько совки, что до сих пор не понимают значения Конституции, может быть? Но я считаю, что в Беларуси действительно сохраняются еще советские порядки и, может быть, та идеология еще марксистско-ленинская, ну или во всяком случае государственная. Вот. Но следует признать, что Конституция действительно у нас и действующая утратила всякое значение. По существу она бездействует, не применяется. Она превратилась просто в книжку, вот, в которую иногда заглядывают, но она роли никакой не имеет. Мячеслав Иванович говорил, что наряду с законами действуют декреты и указы, которым отдается предпочтение. Опять директивное указание, а то, что написано в Конституции, в законах, это, так сказать, действительно по боку. Поэтому у нас остается именно из-за действий власти такое пофигистское отношение к правовым нормам. У нас очень крутой, мне представляется, правовой нигилизм, то есть практически отрицание, непризнание права, а приоритет указаний власти. Понятно. Давайте продолжим. Скажите, а вот кто писал вот ту Конституцию 94 года? Вот это же были конкретные люди. Где они сейчас, чем занимаются? Ну вот действительно мы знаем с Мячеславом Ивановичем подробный список этих лиц. Ну вот заместителем Шаладонова был Григорий Васильевич, руководителем рабочей группы. Он постоянно, как работник секретариата Верховного Совета, проводил эти заседания, собирал, организовывал. Ну вот я знаю, активную роль играл профессор Кучинский Владимир Александрович, это профессор Академии МВД, значит, Сергей Левшунов, который, ну, как бы вот единственный, может быть, из рабочей группы, которая была образована Виктором Гончаром. Он до конца дошел в этой рабочей комиссии. Ну, Мячеслав Иванович может дополнить. Я вот хочу пояснить, что система была такая. Была создана комиссия из числа в основном депутатов Верховного Совета 12 созыва. А комиссия создала две рабочие группы. Одну рабочую группу возглавил заместитель председателя Верховного Совета, ныне уже покойный Василий Иванович Шаладонов, зампредседателя Верховного Совета, а вторую альтернативную группу возглавил депутат Верховного Совета, тоже, надо сказать, что покойный сегодня, Виктор Иванович Гончар. И вот они работали параллельно, готовили проекты закона, встречались, обсуждали, а потом на одном из заседаний комиссии эти два проекта объединили в одну. Главным стал проект, над которым работал официально Василий Иванович Шаладонов. Да, то есть официальный провластный проект стал преобладающим. Наши положения, многие, ну, в том числе введение должности уполномоченного по правам человека, еще там вспоминаю тоже по Конституционному суду мы гораздо больше полномочий предлагали и место его в системе органов судебной власти. Но потом нас немножко молодежь отстранили, остались как бы юристы старшего поколения, юристы при должностях, вот на них и была сделана ставка. И они в конце концов согласились и на введение должности президента. В нашей группе разговоров о должности президента даже и не было. Это появилось уже позднее, когда создали общую группу. А как вы считаете, то, что вот положение о президенте появилось, это ошибка? Ну, это... Как сказать? С высоты сегодняшнего дня. У нас был один претендент, открытый на то время на должность президента. Это председатель Совета министров Вячеслав Францович Кебич, ныне уже покойный. И он имел большую фракцию, самую большую фракцию в Верховном Совете, 12 созыва.
И, в принципе, пользовался большой поддержкой депутатов Верховного Совета, потому что за выдвижение его кандидатом в президенты он собрал там больше 300 подписей депутатов, это очень много. Лукашенко там ничего не смог собрать, а он собрал там очень много. И он, конечно, настаивал на это, и за всем за этим, конечно, стоит он. Но, в принципе, по большому счету, я считаю, что, может быть, не столько здесь виновата должность президента, как виноваты люди, которые получили эту должность. Ну, еще действовало желание, чтобы был кто-то, кто будет первый из номенклатуры, чтобы власть перехватила номенклатура. И к тому же внешние факторы также подталкивали к этому, в частности, что в России президент, в Украине вот президент, а в Беларуси председатель Верховного Совета. У всех президентов мы тоже хотим. Надо, чтобы все-таки был статус президента. Но эту инициативу провластную активно подхватили так называемые молодые депутаты, вот, ключевую роль среди которых играл как раз Виктор Гончар и Дмитрий Булахов. Ну и примкнувшие другие молодые депутаты, Виктор Кучинский, и значит, Леонид Синицын, и Анатолий Лебедько тоже там был, другие депутаты. Молодые волки, как говорили. Да, и, так сказать, борец с коррупцией Александр Лукашенко, который и стал вот как бы их знаменем. Смотрите, следующий мой вопрос может показаться вам несколько странноватым. Прошлую программу мы делали с Анатолием Сидоревичем, да? И вот он признался, что на сегодня ему как теоретику не с кем обсуждать, например, там, современный марксизм. Да? И он сказал такую интересную вещь, что когда левые не интересуются теорией, то перспектива у них не очень хорошая. И у меня тогда вопрос, а сегодня есть юристы, которые могут работать над Конституцией? Я считаю, что вполне есть юристы подготовленные, грамотные, очень даже. Но смотрите, сейчас же все юристы подготовлены администрацией президента и учебным заведением соответствующим. Да. То есть, ну, среди них могут быть специалисты, реально. Вот, ну, вот дело в том, что специалист не только считается по полученному высшему образованию. Многие юристы толковые, они потом сами занимаются самообразованием, много читают, интересуются, и ученые степени есть, и защищаются, и так далее. Это большая подготовка нужна. Но не читают они сегодня марксизм, ленинизм, например. Ну, от этого они хуже не становятся, думаю. Ну, я скажу, что, конечно, более подготовленные юристы в области конституционного права, это, конечно, судьи Конституционного суда, они специализируются на этом, да, ну и там вот таким главным теоретиком был Григорий Васильевич, так, вот, Александр Абрамович, ныне покойный, который предполагают, что возглавлял эту рабочую группу по внесению поправок в Конституцию 1994 года. Ну, сейчас Миклашевич, ну, он никогда не был конституционалистом, но во всяком случае он возглавляет, судя по всему, эту рабочую группу. Хочу сказать, что среди представителей демократических сил в партиях таких специалистов действительно немного. Вот. Но бывшие из бывших судей Конституционного суда, ну вот я знаю, занимается этими вопросами конституционного права Александр Вашкевич, который работает сейчас профессором в Европейском гуманитарном университете. Ну, Валерий, если говорить Фадеев, он да. тоже, так сказать, очень грамотный специалист, но он не остепененный, но тем не менее он очень опытный юрист, был руководителем юридического управления Совмина, оттуда пришел в Конституционный суд. Смотрите, но я хочу также сказать, и мы так само, в том числе от партии, разработали вот наши предложения. Конституция для новой Беларуси. Поправкам, да, в Конституцию 1994 года. То есть я лично сторонник того, что надо сначала нам восстановить конституционную законность, восстановить Конституцию 1994 года. Вот. Потом мы должны провести выборы в легитимный парламент, каковым по Конституции является Верховный Совет, и уже потом в рамках Конституционной комиссии
обсуждать возможные поправки в эту Конституцию. Смотрите, ну вот мы, собственно говоря, и начали обсуждение моего следующего вопроса. Как известно сейчас, ну вопрос звучит так, что делать с Конституцией? Как известно, и даже президент уже говорит, что должна быть конституционная реформа. И буквально вот несколько дней назад Тихановская тоже предложила, ну, вместе со своей командой, свой вариант Конституции. Как быть? Вот что вы скажете про вот этот президентский какой-то вариант, который непонятно какой, про Тихановскую? И я так понимаю, что позиция партии БССДП – это все-таки возвращение к Конституции 1994 года. Ну, что на это можно сказать? Ну, где-то более 2 лет тому назад президент высказал свое предложение, что необходимо вносить изменения и дополнения в Конституцию. Конечно, он не имел в виду изменения и дополнения в Конституцию в редакции 1994 года, он имел в виду свою Конституцию, которая действует на сегодняшний день. Ну, а мы со своей стороны считаем, что все эти изменения 95-го, 96-го, 204-го и там еще какого-то... 2004, да. 2004 и еще какого-то там года, значит, они нелегитимные, незаконные, свободные, недемократические, признанные БДИВЧ, ОБСЕ и так далее. Мы считаем, что все надо базировать на Конституции в редакции 1994 года. Но дело не в том, что он считает, что мы считаем. Ну, когда он это объявил, оппозиционные политические партии, общественные объединения собрались и в связи с этим его заявлением решили подключиться к разработке вот этих изменений. И создали свою общественную конституционную комиссию, и меня избрали председателем этой конституционной комиссии. Это было 13 марта 1919 года. У нас эта комиссия есть, мы создали рабочую группу, куда вошел вот и уважаемый Михаил Иванович Пастухов, и Анатолий Владимирович Лебедько, там и другие. Гарри Погоняло. Там много интересных и грамотных людей, и они сегодня работают в этом направлении. И мы вот ведем эту работу. Конечно, смотрите, а оппозиция вот общественной конституционной комиссии тоже возврат к 1994 году, либо новая редакция? Ну да, это было признано в начале всеми, что для нас основа Конституции 1994 года. Но наша позиция и партийная состоит в том, что надо в Конституцию 1994 года внести потом назревшие поправки, в том числе, что касается роли президента, избирательной системы, местного самоуправления. Рабочая группа вот, вместе с Анатолием Лебедько считает, что надо идти дальше, что надо готовить новую конституцию для новой Беларуси. Мы полагаем, что это перескакивание через несколько ступенек, что неправильно. А проект, предложенный командой Тихановской? На прошлой неделе обсуждали эти поправки, и рабочая группа заявила, что проект готов для обсуждения. Я лично его изучил. Вот, считаю, что он в значительной степени еще нуждается в доработке. Имеется много положений, которые не воспринимаются, вызывают вопросы. И что еще я отмечаю, что фактически переписана Конституция 1994 года, но на свой манер. При этом добавлен ряд других статей. Вот, то есть произвольное расширение Конституции 1994 года, и это объявляется новой Конституцией. Мне лично такой подход не нравится. Не нравится, я вот хочу выступить с критикой этого проекта, показать, где есть слабые места и как следовало бы решать те или иные вопросы. Смотрите, у меня возник такой спонтанный вопрос. То есть, получается, если даже Лукашенко введет в действие свою вот эту конституцию, которая мировым сообществом признается нелегитимной, то есть после этого все равно получится, надо будет делать, даже и после этого, после его ухода, все равно будет откат к 1994 году. Насколько я понял, то это ключевой момент, да. Либо нет. То есть может быть такая ситуация, что вот без Конституции 1994 года что-то у кого-то получится?
Ну, я бы не был таким вот категоричным, как уважаемый Михаил Иванович, но можно, конечно, рассматривать проект о внесении изменений и дополнений в Конституцию в редакции 1994 года. Можно, и у нас такой проект есть, как парламентская республика и как республика парламентско-президентская со слабым представительством президента как главы государства. И вот на прошлой неделе действительно рабочая группа представила свой проект новой Конституции. Конечно, она базируется на базе Конституции редакции 1994 года, однозначно, там другой и быть не можно, но значит, там и другие есть разработки. Ну, я считаю, что он тоже имеет право на свое существование. Мы же демократы. Давайте будем собираться, давайте будем выяснять, давайте будем спорить, давайте будем убеждать, доказывать, и будем принимать лучшее. И главное еще дело в том, что можно спорить сколько угодно, но наша комиссия разрабатывает только проект Конституции. Не мы будем его принимать, не мы будем его утверждать в качестве закона и Конституции. Будут утверждать те люди, которые на определенное время будут находиться у власти. И какой проект они изберут, дополнение в Конституцию 1994 года, или новый проект им понравится, это их дело. Они даже у нас могут и не спросить. И в этом я ничего не вижу. Ну, есть... Смотрите, а принимать вот эту Конституцию должны депутаты ныне существующие, либо только после перевыборов? Понимаете, все зависит от того, как произойдет смена власти. Если смена власти произойдет эволюционно, значит, на основании выборов, один уходит, второй приходит и так далее, то будут принимать, конечно, депутаты. Ну а если смена власти произойдет революционно, то, вы меня извините, революционная смена власти никаким законам не поддается. Назовите хоть одно государство, где после революции произошла смена власти, и она приходила к власти на основании законных каких-то решений, законов и конституции. Это революция. На нее законы еще никто не выработал, я думаю, и не выработают. Поэтому на это надо смотреть немножко проще. Как произойдет, так произойдет. И кто возьмет, как возьмет, ну, это не наше дело. Мы сегодня, вот как комиссия, я как председатель, мы работаем над тем, чтобы представить проекты законов. И мы их представим. Вот, о внесении изменений и дополнений в Конституцию раз, с президентом или без президента. И новый проект мы тоже представим. А вы выбирайте, берите, взвешивайте, анализируйте. Что, в этом нормальное явление. Почему мы должны кто-то чего-то ограничивать? Почему мы должны отказываться от проекта новой Конституции? А может, она получится лучше? Ну, не надо считать себя самым умным. Правильно? Но как судья Конституционного суда в прошлом, я все-таки считаю, здесь нужно проявить какую-то позицию. Вот позиция состоит в том, что мы должны восстановить в стране конституционную законность, демократию, справедливость. Если говорить строгих конституционных позиций, то мы должны вернуться в первоначальное состояние. Называется принцип restitutio in integrum, восстановление в исходное состояние, где была законность. Такая законность была по Конституции 1994 года. Она, конечно, имеет недостатки, о чем говорят разработчики. То есть единственная легитимная, возврат к легитимной. Да, но она легитимна, она законная. Вот мы ее возвращаемся, и, пожалуйста, есть парламент, давайте создадим комиссию, будем думать, что нам надо, чтобы более оптимальная была форма правления, усилить права человека, там, обеспечить местное самоуправление. Вот. Это должно уже решаться на уровне конституционной комиссии. Но главное, что мы должны восстановить это первоначальное состояние. Сразу принимать новую конституцию, а эту отбросить, мне кажется, это все равно строить дом на песке. Как и пытается сейчас группа Лебедько создать новую конституцию. Но на чем? Как вы ее примете? Через референдум? Но на референдум принять целую новую конституцию – это абсурд, это неправильно. Мы проходили это в ноябре 1996 года, поэтому повторять эти ошибки нет необходимости. Необходимо даже новую конституцию
чтобы обсудили детально, чтобы эта конституционная комиссия подготовила, чтобы каждую статью обсудить в парламенте Михаил легитимно, Иванович, а потом вот для сведения можно и вынести. Да, прямо вот в продолжении вашего вот этого ответа, да, я вот хочу задать вам последний вопрос. Да. Мы сейчас говорили о том, что население не понимает значения Конституции, да, важности Конституции. Что нужно сделать, да, и как надо относиться к Конституции, там, не знаю, с придыханием, без придыхания, да, для того, чтобы даже следующая редакция, да, не превратилась вот в пустышку для людей? Безусловно, Конституция должна быть законом прямого действия. Она не должна быть просто книжкой, в которую сейчас превратилась, которую переписывают, когда захочется там кому-то из влиятельных фигур. Конституция и все ее нормы должны прямо действовать, даже если и нет соответствующих законов или подзаконных актов. Особенно, что касается прав и свобод граждан. Вот, поэтому надо проводить, конечно, разъяснительную работу, это раз. А во-вторых, должны быть в органах власти люди ответственные, люди, которые стремятся к общему благу, к законности, вот, а не те, которые хотят этой властью упиваться. То есть законы для людей. Поэтому надо обеспечить восстановление законности, чтобы они действовали. Только в этом случае мы можем говорить о том, что мы можем восстановить в правах людей, которые незаконно осуждены, пострадали. Необходимо обновить систему судов, провести реформу всех правоохранительных органов. То есть должны прийти к власти новые люди, которые должны применять новое законодательство. Вот, тогда Понятно. будет порядок. Вячеслав Иванович, как вы ответите на этот вопрос? Да, ну, конечно, вопрос интересный. Сегодня раздаются некоторые заключения, обвинения, что узурпация власти в Беларуси связана с тем, что этому способствовали несовершенные отдельные статьи Конституции в редакции 1994 года. Но те, которые об этом заявляют, они не могут назвать конкретные статьи, привести конкретные примеры. То есть это невозможно. И они утверждают, что вот когда будет новая Конституция, то там будут предусмотрены меры, что узурпация власти одним человеком станет невозможно. Я уже имею богатый жизненный и возрастной опыт, и хочу заявить, что это все не соответствует действительности. Нет на бумаге в статье Конституции, которая могла бы уберечь узурпацию власти одним человеком в стране, если будет у него такая возможность. Ведь Конституция в редакции 1994 года она не давала таких возможностей. И статьи, их просто отменили. Не зря же было 4 за это небольшое время, за этот промежуток 4 изменения и дополнения в Конституцию Республики Беларусь. Вообще перекроили, перевернули наизнанку. Всю. Смотрите, так а что делать тогда? Что делать? Надо, естественно, чтобы к власти проходили новые люди, законопослушные и так далее. А что считается, чтобы люди поверили в Конституцию, чтобы люди начали жить по Конституции, это для этого много не надо, и секретов больших нет. Первое и главное, пример исполнения законов и Конституции должны показывать власти, начиная от первого лица. Если первое лицо в государстве и все подчиненные ему нижестоящие будут с утра и до вечера, так и в своей деятельности кругом соблюдать законы и Конституции, и будут об этом говорить, и люди реально увидят, что Конституция действует. Вот у меня есть такое право, его нарушили, я обратился, мне защитили, это да. И Конституция моментально займет свое законное место и получит уважение среди людей однозначно, без всяких вопросов, у меня даже сомнений нет. Но если сверху говорят, что, знаете, можно иногда и не обращать внимания на закон, если надо, значит надо, можно это так и так далее, потом это подтверждается на практике, то вы меня извините, там можно, это можно. Если сверху сделают небольшое нарушение, то когда это дойдет до низу, там уже настоящий, как говорят, вархал поднимется, там вообще никто не смотрит на закон.
Я бы Будет сделал катастрофа. маленькую добавку еще, Олесь, к Вячеславу Ивановичу, и сказал, что нечего уповать на это первое лицо. Мы вполне можем обходиться и без должности президента в рамках парламентской республики, или перейти к мягкому президенту, когда депутаты могли бы избрать президента как генерального прокурора, как там председателя правления Михаил Нацбанка. Иванович, вот это отличная тема для одной из следующих программ. Я думаю, что мы обязательно еще встретимся и обсудим это все. На сегодня у нас, к сожалению, время уже кончилось. Огромное вам спасибо за участие. Всех граждан Республики Беларусь мы поздравляем с Днем Конституции и желаем вам, чтобы Конституция исполнялась. Всем до свидания, встретимся через неделю.